не было. Они расстреляны были. Репрессованы. 48% были белорусини. Костел ликвидовать. Все школы польские ликвидовать. Это было не до вытримания, могу ликвидовать, потому что по польской операции, вот вы удивитесь сейчас, да, было арестовано и притягнули до криминальной ответственности 21 047 человек. Это докладные числа. И из них, я звертаю увагу, 9126 – это поляки, ну, читы, кого полечили поляками, и 10 120 человек – это белорусы. Фактично уравняли колькость и поляков, и белорусов. И по польской операции белорусской был один из самых высоких показчиков смертности. И он достигал 82%. Это выроки тем, кого арестовали. Это была стопроцентная, ну, я сама назвала, гучить польская операция. Это, ну, в первую чергу, супроть, скажем так, коренных поляков. И вот это приклад Белоруссии, штучно подвязывались до этой польской операции те, кто, ну, неким чином мав дочинение до Польши. Родные были тут у Польши, а переписка некие, стосунки, мел некое дочинение до створения польских сельских советов, працевал в польских адукационных установах, школьных установах и так далее. Так что тут, але головным чином, тут вострыня была скирована на поляков как национальную меньшость. У той час было такое понятие, у Советском Союзе по войне не было, а у 30-е годы існавала такая категория национальная меньшесть. Так вот, головное вострие было скировано против поляков как национальной меньшести. То уже бы зостать польским шпигем, то ничего было быть обовязково поляки. Ну и тут очень важный момент, чем в огуле отружнись эта операция, польская операция НКВД в Беларуси советские, ну, прикладом от немецкой операции, бо была велютых операция на Родовосёве, была немецкая операция, была латевская операция, украинская операция, там были иные операции, и от немецкой чи латевской, там венкшусть репрессованных, то были немцы, люб латыш. Беларусь оказалась по иному. То фактически, можно поверить, так же накирована эта операция была противка, так, ну, умовно можно мовить, такие пёнтые колумны польские. Бо Сталін вогуле, было ж пшичуця, що та війна, якась велика війна бензі, і Сталін барзо бався, що, ну, так, а може повстати якась п'ята колумна таких здрайців, врогів влади совєтської в окресі тієї війни, і, може, то була одна з цілей вогуле тієї польської операції, в цілому Зв'язку Совєтським. Але та операція накерована пшитівка поляків, польські, то застала попросту претекстом для активизации еще репрессий противника белорусинов, противника белорусской элиты. Элиты и Барзовили сгинала попросту белорусских литератов, артистов, делачи науки белорусские в том часе. А да, и там в окресе этой операции еще вымыслено было прошес НКВД існення такого з'єдноченого антисовєтського терористичного подземя в Оголі, на чолі якого став, якщо не милися, перший секретар КЦЕТ Комуністичної партії Білорусі Василь Шрангович. Там теж був прем'єр, ну, презес тієї ради комісарів, жонду білоруського Миколая Голодєта, ну і інші попросту білоруські комуністи, які в честі самі учасничали в тих репресіях фактично. Была вынищена практически вся, все историки из Академии наук. А до чего это привело? В 54-м году, 1954-м, только написали белорусы, сдолили национальную историю БССР. В 54-м году. А причина? А причина банальная. Не было профессийных историков, которые могли написать свою отчинную историю. Не было. Они расстреляны были.
рэпрэсаваныя. І такого патэнцыялу, такого выхаванасці навуковай не было ў Беларусі, на жаль. І толькі 10 год пасля вайны напісалі гісторыю, першы том гісторыі Беларусі. Дакументы, которые мы зналезлі, там сам тэн факт затрымання звыклі не ёсць апісаны. То папросту юж там можна зналіць якусь анкету, юж арыштаванага там. Цось яшчэ, але трохи в тых реляцыях устных. Вема, як то адбывалось, то бардзо часто то папросту была в ноцы, то папросту был шок для цалай родзіны. І... Ну і так, бардзо брутально, то вшыстко было, хоць ж в тих вспомніннях, тих реляціях устных, там бардзо цікава і зжечы, там одна з реляцій, яку ми називались ми, ну, словами такого святка історії, НКВД у нас була добра. Для чого добра? Бо коли забирали ойця, то діти були в школі. І НКВД позволило, щоб діти прийшли зі школи, розвітатися з ойцем і повіділи, що ойця здесь і вечора між бенді. В інших місцях того не було, тут люди ділилися тими спомненнями тих трагічних сторонах. А то і то дало підстави світ нашій респонденції повідати, що НКВД у нас була добра. Ze wspomnień Inesy Władimirowny Szyrkowskiej, urodzonej w 1930 roku. Tę noc pamiętam. Przyjechali nocą. Przyjeżdżali tylko w nocy. Przyjechali w nocy. Zastukali. Jesteśmy z NKWD. Obudzili. Zerwali na nogi. I zaraz obszukiwanie. Mieliśmy taki lampowy odbiornik radiowy. Zabrali go. Zabrali coś jeszcze. A potem zabrali wszystkie zdjęcia. Wszystko, wszystko, wszystko. Gdy było przeszukiwanie, spałam. Potem się obudziłam. Widzę to jak dziś. Stoi w drzwiach z karabinem żołnierz Armii Czerwonej. Chwytam się za ojca. Ojca wyprowadzają. Bez kajdanek, bez niczego. Po cywilnemu tacy wypielęgnowani faceci. Ja się wczepiłam w tatę. Mój ojciec był bardzo piśmienny i bardzo dobrze znał język białoruski. Kiedy pracował jako kierownik działu planowania i finansów, była obowiązkowa edukacja całego społeczeństwa białoruskiego w tym języku. Więc mój ojciec uczył wszystkich języka białoruskiego. Mojego ojca za tę jego wielką pracę w Pałacu Kolejarzy nagrodzono brązowym skórzanym płaszczem raglanem. A po pewnym czasie wystrzelili w niego kulę. Oto jak się u nas robi. Gdy go brano, stał czerwonoarmista. Chwytam się za spodnie ojca, krzyczę. Nie puszczę. Mój tata to stachanowiec. Mojego tatkę, patrzcie, ten płaszcz wisi, nagrodzono. Więc tak go zabrali. Miałam 6 lat i 3 miesiące. A najmłodsza siostrzyczka 6 miesięcy. Bardzo wiele dokumentów, które mówi po prostu o torturach, strasznych torturach. I kiedy czytasz te dokumenty, to jakoś rozumiesz, że no nie można było, jeżeli trafisz w te piwnice NKWD, nie przyznać się, że jesteś polskim szpiegiem. Ktoś naprawdę nie przyznał się. No a dla tych, w ogóle dla tego, no, jeżeli tak mówić, procesu sądowego, choć tam nie było procesu sądowego, to naprawdę to główne było przyznanie. Główne było przyznanie. Jeżeli ktoś no, jakoś jakim cudem wytrzymał te wszystkie męczenia, tortury, to zwykle to najczęściej po prostu nie było rozstrzelany. 31 grudnia 1938 roku. Mińsk. Anonimowe oświadczenie skierowane do sekretarza Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Bolszewików Białorusi, Nadjeżdy Griegowej. Jako obywatel sowiecki uważam za swój obowiązek powiadomić was o tym, co widziałem i słyszałem w mińskim więzieniu śledczym NKWD. Aby nie być gołosłownym i żeby moje oświadczenie nie miało charakteru plotkarskiego, będę podawał nazwiska osób pokrzywdzonych, o których mi wiadomo. Takuszewicz Konstantin Nikołajewicz był bity na przesłuchaniach, torturowany, wbijano mu igły pod paznokcie, zrywano paznokcie. W czasie tortur odniósł ponad 58 ran. 49 dni leżał w szpitalu, gdzie na skutek tortur robili mu operację barku.
Powiedział śledczemu, że pisze kłamstwa. Na co śledczy mu powiedział: pisz kłamstwa. Мне есть все одно. Знайшлися ми кілька документів, де були якісь такі донесення тих агентів НКВД о настроях людності. І ще повідомити, що люди попросту часто балися мати якісь контакти з поляками. Дуже вели документів, таких офіційних документів пропагандових, там, де якась школа, там, якийсь колхоз теж, чому це репресії противка там, польських шпігів. Там, і, ну, зрозуміло, що то все було організовано. І те газети того часу, часописи того часу в Мінську комуністичні були попросту тим всім припевнені. Якщо читаєш тільки газети, то бачиш, що там цілий народ совєтський противко тим шпігам. Інформація о настроях людності Білоруської Соціалістичної Республіки Совєтської в зв'язку з арештуваннями елементів контрреволюційних серед поляків. Євдокія Тихонович, urzędniczka miejskiego telegrafu. Dużą liczbą aresztowań władza sowiecka pokazuje tylko swoją słabość. Aresztuje się uczciwych ludzi. Sami przywódcy walczą ze sobą. Ich koniec się zbliża. Bella Framberg, żona Szandera, byłego pracownika Komisji Zachodniej Białorusi przy Białoruskiej Akademii Nauk, wykluczonego z partii. Dużo wiem o tych okropnościach, które mają miejsce w Związku Sowieckim, ale nie mogę o tym mówić. Wszyscy, którzy pochodzą z Polski, powinni wyjechać z Białoruskiej Socjalistycznej Republiki Sowieckiej i nie pracować w sferze kultury. Aresztowania stały się już tak codziennym zjawiskiem, że w czasie spotkania znajomi pytają jeden drugiego: kto kolejny? Ja czy ty? Butkiewicz, nauczycielka polskiej szkoły numer 9. Z powodu aresztowań mam już koszmary. Taka atmosfera, że nie wiesz, kiedy ciebie za kołnierz złapią i wsadzą do więzienia. 10 lat życia bym oddała, żeby mieć chociaż trochę pewności w życiu. No, jeżeli mówić o польські операції НКВД чи антипольські операції НКВД на терені Білорусі Совєтській, то треба, може, одразу повідомити, що така хваля репресій, дуже активних, почалася перед, ну, формальним розпочинцем операції польської. То ще в липцю 1967 року, коли на ламах газети «Правда», московська газета, дуже знана, зустав опублікований артикул такого Тимофія Горбунова, который был накерованный на, ну, он писал таким главным осродку, центром такие деятельности антисоветские польские, как Дзержинщина в Угуле. Это был початок ликвидации того района автономичного польского, Дзержинщины, имени Феликса Дзержинского, который был створен еще в 1962 году. И уж в липцу, в серпню, очень активно начались эти репрессии против польских организаций, институций панствовых, польських організацій спалечних, бо ще перед до того 1967 року досить велі були і польський інститут, польські технікуми, польські школи існіли. І то все почали попросту ліквідувати, а тих людей, які мали дочинення до створення того району автономічного польського, які були там в шерегу там, керівників, попросту зостали арештовані. Випади буржуазійних націоналістів od białoruskiego korespondenta Prawdy. Artykuł Timofieja Gorbunowa w dzienniku Prawda, 17 lipca 1937 rok. W dzierżyńskim rejonie Białorusi zdemaskowano niedawno przewodniczącego rejonowego komitetu wykonawczego Wąsowskiego jako burżuazyjnego nacjonalisty i szpiega. Przez kilka lat pod jego kierownictwem prowadzono w tym rejonie przymusową polonizację ludności białoruskiej. Dzieci Białorusinów były siłą zmuszane do uczęszczania do polskich szkół pod pretekstem, że rzekomo ich dziadkowie byli kiedyś katolikami. Należy mieć nadzieję, że Komitet Centralny Komunistycznej Partii Bolszewików Białorusi i Rada Komisarzy Ludowych Białoruskiej Socjalistycznej Republiki Sowieckiej szybko i stanowczo naprawią te i inne błędy popełnione przez niektóre organizacje i całkowicie rozgromią burżuazyjnych nacjonalistów.
Приказ 00, загад 00485 был выдан НКУС СССР 11 жнівня 1937 года. И он вызначал главным чином певне коло особ, громадян СССР, которые повинны были трапить под репрессии. И главным чином это было так званая польская операция. Кто сюда трапил? Это были сябры польской войсковой организации, так званой ПОВ, да, потом беженцы с Польши, члены польской партии социалистической ППС, да, и, звертаю увагу, тые, кто был антисоветский и пропольский настроенные громадяне. Это конкретно загад был скерованы супроть вот этих категорий людей, об яких я узгадал. Галовным чином это ускладалось на, вот, ну, конкретно по Беларуси, на центральный аппарат НКУС, ну, по-российски это НКВД, центральный аппарат НКУС, областные и районные отделы внутренних справ. Вот они главные выконавцы этого загада. И я хотел бы отзначить, вот в Национальном архиве заходится вельми важный документ. У середине липеня НКУС БССР выдала загад об забороне отпочинков усім супрацовникам НКУС. Значит, за месяц яны уже были готовы выполнять гэты загад. Вы знаете что? Треба ведать ту систему. Это была мобилизационная система. Есть загад, строго иерархичная, подпорядкованная. Есть загад, и он блискавично ожитивлялся. Тут не треба было некой подрыхтовцы прасы. Вот есть категория людей. А, еще треба узгадать. Их легко было вызначить. Пашпортизация. И каждый супрацовник НКУС района, например, у всех видов в районе. Яны прошли паспортный стол, была картотека, и когось-то найти, но это абсолютно не было проблемой. Конкретное выполнение этого загада. Розказ операційний комісаря Людового справ внутрішніх ЗСРС номер 00485. 11 серпня 1937 рік. Місто Москва. Розказує. Pierwsze. Od 20 sierpnia 1937 roku rozpocząć szeroko zakrojoną operację mającą na celu całkowitą likwidację lokalnych organizacji Polskiej Organizacji Wojskowej, a przede wszystkim ich dywersyjno-szpiegowskich i powstańczych kadr w przemyśle, transporcie, sowchozach i kołchozach. Całą operację należy zakończyć w terminie 3 miesięcy, to jest do 20 listopada 1937 roku. Drugie. Aresztowaniu podlegają. A. Ujawnieni podczas śledztwa i do tej pory nieodnalezieni najbardziej aktywni działacze Polskiej Organizacji Wojskowej według załączonego spisu. B. Wszyscy pozostali w ZSRS jeńcy wojenni Polskiej Armii. C. Zbiegowie z Polski, niezależnie od czasu ich przejścia do ZSRS. D. Emigranci polityczni i osoby pochodzące z wymiany więźniów politycznych z Polski. E. Byli członkowie Polskiej Partii Socjalistycznej i innych polskich antysowieckich partii politycznych. F. Najaktywniejsza część lokalnego antysowieckiego elementu nacjonalistycznego z polskich rejonów. P.
приехали в Беларусь фактично два эмиссара из Москвы. Загадчика организационно-партийным отделом ЦК ВКПБ Григор Маленков и загадчик сельскохозяйственным отделом Яков Яковлев. Так вот они скликали пленум, який отбылся 22 жнивня 1937 года, и фактично обмерковывали одну постанову и одно решение о ликвидации фашистской политики полонизации, уявите, фашистская политика полонизации у Беларуси. И там приняли решение там, пунктов 20, але первое. Зликвидовать все административные территориальные одинки. 22 польские сельсовета были в одночасье. Вот то, что мы казали, как принималось решение, как выполнилось. Приняли 22-го, на завтра уже нема их. Все, нема. 22 сельские советы, да. Значит, польский отдел Академии наук нема. Орка газета ликвидовать. Все школы польские ликвидовать, все детские садочки ликвидовать, колгасы польские ликвидовать, национальный Дзержинский польский район ликвидовать, костел ликвидовать. До один день. Истоки решения. И вот эта польская проблема для Беларуси, польская уж в самом широком сенсе слова, то, что я сказал, и адукация, и выхование, и наука, и творческие союзы, и так далее, у одной части были ликвидованы. И не повстали по войне. Все. 37-й подвел рысу под той колькостью поляков, которые были в Беларуси. И только на початку 90-х годов повстал Союз поляков Беларуси и начало обновляться национальное життё. Але я завсёды ставлю питання, кольки потенциальных магчимостей было страчено за вот тое зликвидованное поколение? Это же не только люди, а это их потенциал. Они могли то сделать, то сделать, то сделать. Все зликвидовали.